конечно, безобразно видно. Глазами я вижу абсолютно иное, нежели показывает камера. Глазами я вижу прекрасное пламя с языками огня, а камера показывает какую-то расплывчатую белую шнягу. Ну извините. Это я сегодня стекло изнутри протер, на всякий случай. Ну да, конечно, камера и близко не видит того, что происходит на самом деле. Жаль. В общем, торможу видео, поскольку неинтересно получается.